мир новорожденный вступает, и получает имя он. Но в жизнь войдя не все бывают достойными своих имен. Один перерастает имя, другой не дорастет никак. Делами добрыми твоими измерит жизнь твою земляк. Иного нарекут Асланом, ему удел храбрейший дан. А вырастет, и как ни странно, дрожит пугливо, как бюрхлан. Расулом назовут другого, чтоб стал посланцем Божьим он. Но имя — это только слово, а не судьба и не закон. Возвысить или унизить имя способны лишь твои дела. Мечтами лучшими своими семья ребенка нарекла. Мечты отцовской бескорысти, надежды матери твоей. Художник время честной кистью отметит жизнь на полотнах дней. На имя все имеют право, но человек, запомни ты, пусть незаслуженная слава не осквернит большой мечты. Когда в глазах погаснет солнце, в смертельной, непроглядной мгле, пусть вечное имя остается твоим бессмертием на земле.